Добрый день. Сегодня решил показать свой станочек, который сделал. Вот, могу рассказать, показать, как оно все работает, из чего делал. Делал я его полгода, 6 месяцев. Вот. Все это сделано из металлолома, кусочки, все это вырезалось. Вот этот только лист был цельный, корпуса. Вот. Все это раскраивалось. Значит, редуктор это какой-то станочный, подошел мне по оборотам, двигатель подобрал под него, получилось где-то 80, около 80 оборотов в минуту. Значит, гидравлику собрал из того, что было. Был гидроцилиндр, значит, насос, гидронасос поставил с тотального станка со станции смазки 16Б, 16КП. Вот. Сделал такие песочки гидравлические. Тоже гидроцилиндр валялся, подобрал. Управление гидравликой, распределитель ручного управления, дроссель. Ну, здесь управление пилой, насосом, смазка, вернее не смазка, а охлаждающая жидкость. Вот. Конструкция моя на опоре. Здесь подшипнички стоят конические. Вот. Лента обкатывается на подшипничках, более мощные поставил, чем на заводских пилах. Тоже подается. Корпуса подшипников регулируются. В процессе работы выработка идет подшипников. Можно будет их скорректировать, выгнуть и эту опору, и эту опору. Вот. Вот здесь за крышкой вот такие у меня крепления. Крышка закрывается от велосипеда. Очень удобно получилось. Просто. Здесь вот так вот. Эти, значит, сами шкивы тоже самодельные, из кусков. Была труба 275, по-моему. Я ее разрезал, на прессу разогнул до 320 диаметр и вставил, сварил. Все это проточилось. Эта часть тоже с кусков была сваренная, проточенная. Блины такие. Пила 27 миллиметров, ширина. Пила хорошая, жесткая. Толщина у нее 0,9. Значит, есть регулировку сделал, чтобы можно было регулировать этот тут барабан или шкив, как его правильно назвать. Натяжки, регулировка, значит, перемещение. 4 мм с подшипниками. Вот. Вот. Здесь, значит, есть регулировка сделал, чтобы можно было регулировать этот барабан или шкив, как его правильно назвать. Натяжки, регулировка, значит, перемещение с подшипниками. Вот. Вот. Здесь, значит, есть регулировка сделал, чтобы можно было регулировать этот барабан или шкив, как его правильно назвать. Натяжки,
все это со швеллера сделано. Значит, корпус пластины, вот он, крепление тут поподелал. Вот теперь жестко все получилось. Приспособление для заготовок, чтобы можно было 10 раз не вымеряться. Выставил, откинул. Опять подвел деталь, металл выставил. И бросил. Вот, есть также, значит, фиксатор. Фиксатор поворота станка. То есть можно 90 градусов, а можно и 45. Вот. Здесь стоят опоры, это подрегулирует уже на 90 градусов. Здесь на упорах. И без всяких замеров можно перемещать ее. И уже она будет четко становиться 90 градусов. Или 45. И зажимаем. Вот такие вот. Стоит манометр на гидравлику. Гидравлика выдавливает где-то, в районе где-то 45 атмосфер. Этого достаточно, чтобы заготовка держалась хорошо, не болталась. Режим достаточно хороший. Вот. Здесь у меня гидравлика. Сейчас я откручу. Здесь не знаю, видишь? Вот, это вот гидронасос. Это, по-моему, с какой-то помпы двигатель тоже переделал. Вот здесь вот фильтр стоит. Поставил фильтр автомобильный. Ну, здесь дросселя попадел, чтобы можно было поднять магистрали давления до фильтра. Через фильтр уже на слив идет в бак. Вот такая вот система. Значит, сож вся стекает и попадает сюда. Здесь все по бомбастам. Попадает сюда, в эту приемную коническую емкость. А с нее уже вот так вот снимает. С нее уже вытекает в бак. Это уже сетка тоже снимается, когда необходимость очистки. Так вот, обратно. Освещение сделано. Это насос включается. Это вот очень. Можно сильнее, быстрее пускать. Вот так. Делал, когда начинал, попробую. Сделал гидравлику, чтобы под собственным весом опускалось. Но в конце нестабильно шла, начинала дергаться, прыгать. Пришлось делать поджим. Сделал поджим гидравлику, все стало замечательно. Теперь можно покататься.
Ну, вот так вот получилось такой вот рис. Ну, вот такой вот рез получился. Сделал такую вот булочку. Сош налил незамерзайки автомобильной. Он у меня будет стоять зимой. Поэтому достаточно хорошо будет работать. Все крючочками. Ну вот так вот.